Добрый вечер, дорогие зрители! Сегодня мы вам предлагаем послушать русскую народную сказку «Два мороза». Гуляли по чистому полю два мороза, два родных брата. С ноги на ногу подскакивали, рукой об руку поколачивали. Говорит один мороз другому: «Братец Мороз, багровый нос, как бы нам позабавиться, людей поморозить?» Отвечает ему другой: «Братец Мороз, синий нос, коли людей морозить, не по чистому полю нам гулять. Поле все снегом занесло, все проезжие дороги замело. Никто не пройдет, не проедет. Побежим-ка лучше к чистому бору. Там хоть и меньше простору, да зато забавы будет больше. Все нет-нет, да кто-нибудь и встретится по дороге». Сказано, сделано. Побежали два мороза, два родных брата в чистый бор. Бегут, дорогой тешатся, с ноги на ногу подпрыгивают, по елкам, по сосенкам пощелкивают. Старый ельник трещит, молодой сосняк поскрипывает. По рыхлому снегу пробегут, кора ледяная. Былинкаль из-под снегу выглядывает, дунут, словно бисером ее всю унижут. Послышали они с одной стороны колокольчик, а с другой бубенчик. С колокольчиком барин едет, с бубенчиком мужичок. Стали морозы судить да рядить, кому за кем бежать, кому кого морозить. Мороз синий нос, как был моложе, говорит: «Мне бы лучше за мужичком погнаться, его скорее дайму. Полушубок старый, заплатанный, шапка вся в дырках, на ногах, кроме лаптишек, ничего. Он же никак дрова рубить едет. А уж ты, братец, как посильнее меня, за барином беги. Видишь, на нем шуба медвежья, шапка лисья, сапоги волчьи. Где уж мне с ним? Не совладаю». Мороз багровый нос только посмеивается. «Молод ты еще, — говорит братец. Ну, да уж быть по-твоему. Беги за мужичком, а я побегу за барином. Как сойдемся под вечер, узнаем, кому была легкая работа, кому тяжелая. Прощай покамест». «Прощай, братец!» Свистнули, щелкнули, побежали. Только солнышко закатилось, сошлись они опять на чистом поле. Спрашивают друг друга: «Что?» «Ой, то-то, я думаю, намаялся ты, братец, с барином-то, — говорит младший. А толку, глядишь, не вышло никакого. Где его было пронять?» Старший посмеивается себе. «Эх, — говорит братец Мороз, синий нос, — молод ты и прост. Я его так уважил, что он час будет греться, не отогреется. А как же шуба-то? Да шапка-то? Да сапоги-то?» Не помогли. Забрался я к нему и в шубу, и в шапку, и в сапоги, да как начал знобить. Он то ежится, то жмется, да кутается. Думает: дай-ка я одним суставом не шевельнусь, авось меня тут мороз не одолеет. А не тут-то было. Мне-то это и с руки. Как принялся я за него, жуть живого в городе из повозки выпустил. Ну, а ты со своим мужичком сделал? Эх, братец Мороз, багровый нос, плохую ты со мной шутку сшутил, что вовремя не образумил. Думал, заворожу мужика, а вышло, он же обломал мне бока. Да как так? А вот как. Ехал он, сам ты видел, дрова рубить. Дорогой начал было я его еще принимать, да только он все не робеет, еще ругается. Ух, такой, говорит, секой этот Мороз. Совсем даже обидно мне стало. Принялся я его пуще щипать да колоть. Только ненадолго была мне эта забава. Приехал он на место, вылез из саней, принялся за топор. Я-то думаю, тут мне и сломить бы его. Забрался я к нему под полушубок и давай его язвить. А он-то топором машет, только щепки кругом летят. Стал даже пот его прошибать.
Вижу, плохо, не усидеть мне под полушубком. Под конец индопар от него повалил. Я прочь поскорее, думаю, да как быть-то? А мужик все работает да работает. Чем бы зябнуть, а ему жарко стало. Гляжу, скидает с себя полушубок. Обрадовался я. Погодишь, говорю, вот я тебе покажу себя. Полушубок весь мокрехонек. Я в него забрался везде, заморозил так, что он стал клубок-клубком. Надевай-ка теперь, попробуй. Как покончил мужик свое дело, да пошел к полушубку, у меня и сердце взыграло. То-то потешусь. Посмотрел мужик и принялся меня ругать. Все слова перебрал, что нет и хуже. Ну, ругайся, думаю я себе, ругайся, а меня все же не выживешь. Так он бранью не удовольствовался. Выбрал полено подлиннее да посучковатее. Да как примется по полушубку бить. По полушубку бьет, а меня все ругает. Мне бы бежать поскорее, да уж больно я в шерсти завяз. Выбраться не могу. А он-то колотит, он-то колотит. На силу я ушел. Думал, костей не соберу. До сих пор бока ноют. Закаялся я мужиков морозить. То-то. Вот такая у нас сегодня была сказочка. А теперь спокойной ночи, ребята. До новых встреч.